Героиня нашей сегодняшней программы – молодая девушка, которая занимается созданием авторских статуэток. Знакомьтесь, Карина Трандафилова. Последние пару лет Карина активно занимается лепкой скульптур из глины. Кариночка, ну-ка расскажи мне, когда ты впервые вообще узнала о таком виде искусства? Искусство ли для тебя это? Ну, сказать, что прям узнала, я не могу, потому что до того, как я узнала об этом, я уже начала их лепить. Это было год назад, когда я попробовала слепить балерину, но у меня получилась лучница. И мне очень понравилось лепить их, потому что вот эта вот гибкость тела или одежда, это все мне больше нравится. А какой предмет тебе в школе больше нравится? Потому что для того, чтобы слепить вот, допустим, вот такую фигуру или такую, нужно знать очень хорошо анатомию. Ну, анатомию я выучила сама, потому что я ходила в художественную школу, и там я этому научилась раньше, чем в школе начали преподавать это. Ожидала ли ты, что пройдет всего лишь год, и ты вот такие шедевры, в прямом смысле слова, начнешь творить? Ну, ожидать я не ожидала, потому что прежде чем начать их лепить, я хотела научиться лепить именно кукол на шарнирах. Но это как будто отошло в сторонку, и я начала лепить именно фигурки. А почему именно кукол? Это какая-то недоигранность в детстве или что? Почему именно куклы? Или тебе с детства нравились куклы? Ну, мне с детства нравились куклы, потому что я очень люблю им шить одежду. В твоих образах прослеживаются какие-то японские аниме. Откуда это у тебя? Ну да, у меня есть фигурки именно аниме. Они по аниме Наруто. Вот здесь даже есть один персонаж из Наруто, Хаширама Сэнджо. И есть отдельные фигурки. Некоторые из них я взяла из картинок, а других придумала самостоятельно. Как вообще рождается персонаж твой? Ну, он может появиться в случае того, если, допустим, мне из одного аниме понравился персонаж, именно одна отдельная его черта. Я могу придумать под эту черту отдельного персонажа. И иногда беру, конечно, своих собственных, которые придумала очень давно. Как вот сам вообще процесс проходит? Ты их сначала лепишь воображаемо, как будто вот выстраиваешь сам персонаж, потом каким-то пробным материалом, допустим, пластилином, или ты сразу приступаешь к работе с глиной? И вообще как проходит процесс? Вот, допустим, вот ты привела пример вот этого персонажа, Хаширам. Как он родился у тебя? Вот сам процесс. Взяла кусок глины, размяла его. Вот весь процесс. Расскажи нам, пожалуйста. Ну, для начала я его как бы придумала позу именно в голове. А лепить я начала, естественно, именно сразу из глины. Ну, для начала я сделала часть тела, но отдельно, чтобы, если, допустим, мне не понравилось, как стоит, я могу там согнуть или выпрямить какую-нибудь деталь. После я их уже ставлю на подставку, как бы примерно, и потом уже присоединяю детали к себе, друг к другу. Ты, когда вот заканчиваешь уже работу, вот сколько работаешь над одной работой? 2-3 дня работаю. Потом ее? Потом она сушится, и после можно будет обжигать. После обжига она проходит молочение, если надо, и снова отправляется обжигаться. А вот когда ты после молочения и после конечного обжига видишь свою работу, какие ощущения? О чем ты думаешь, что ты испытываешь? Ну, есть, допустим, немного радость и немного грусть от того, что ты не сможешь больше слепить эту самую фигурку, то есть так пролетает мгновение. А после, если нет вдохновения, я просто смотрю на них, и как бы тоже берется вдохновение для того, чтобы слепить новую. Есть у тебя любимые персонажи из всех твоих, которые ты слепила до сих пор? Ну, не, естественно, все мои любимые, но мой самый любимый это Шина Бурами. Мне очень нравится, потому что когда лепишь, как будто есть такое вот спокойствие, ну и можно, конечно, немножко поспать от всех вот этих вот суеты, там, школы. Помимо того, что ты вот лепишь эти фигурки, занимаешься этим, чем еще занимаешься? Ну, я еще занимаюсь рисованием, я люблю рисовать. Могу связать куклу, если мне скучно. Ну, или им одежду можно. А в дальнейшем кем ты себя видишь?
Ну, пока особо не задумывалась, но больше мне всего хочется путешествовать. То есть и во время путешествий возможно продавать свои работы. Так, вот такой вот бизнес-план у тебя уже в голове есть. Да. Как и многие молодые люди ее возраста, Карина увлечена японским аниме Наруто. Сегодня это увлечение уже перешло на качественно новый уровень. Героев Наруто Карина воссоздает из глины. Ну, изначально я видела в интернете, в Японии продаются именно фигурки всяких персонажей, именно аниме. И у многих были целые коллекции. А я так подумала, а зачем их заказывать, вдруг они там некачественные или еще какие-нибудь. У меня же есть глина, я же могу их взять и слепить. И у меня тоже будет коллекция, как у некоторых коллекционеров. На создание скульптуры уходит не 1 час или день. Умение и терпение в этом деле – самые верные союзники. Да, с новой стороны очень открылась в области скульптурной лепки. Но как бы я знала, что она очень талантливая, потому что она бесконечно рисует, по 10-15 рисунков в день, бесконечно вяжет, бесконечно шьет. И вот когда у нас вот появилась возможность посещать ремесленную школу, и когда у нас были занятия, как обычно, связанные с изготовлением кувшина, чашки, горшочка, то Карину это никак не прельщало. Она просто брала и лепила фигурки человеческие, фигурки животных, потому что, видать, все-таки у нее была какая-то вот такая внутренняя, наверное, интуиция подсказывала, что ей больше нравится скульптурная лепка, чем гончарство или какая-то простая бытовая лепка изделий. Поэтому как бы Карине я, естественно, в силу ее возраста и в силу того, что она может самостоятельно заниматься, что там она научилась, как правильно хранить глину, чем клеить. У нас появилось достаточно большое количество инструментов, которые облегчили ей процесс лепки. И поэтому вот все вот это вот способствовало тому, что у нее именно интуитивно лепка фигурок превратилась вообще в вот такое вот интересное явление. Сама восхищаюсь, потому что, ну, я, например, еще ни разу не лепила скульптуры, у меня только панно, и в основном я все еще гончарю, как бы мне нравится гончарить. Но вот скульптурную я даже не пытаюсь, потому что я понимаю, что у меня есть Карина. А на ваш взгляд, как уже профессионального мастера, это сложный труд, это сложнее же, чем гончарить? Ну, на самом деле, да, вот Карина, она вначале должна была, наверное, скорее всего сказать, что прежде чем приступить к лепке, естественно, она вырисовывает каждого персонажа. У нее готовы уже заготовки, даже несколько ракурсов одного и того же персонажа, и задумки, и воображение, и как он выглядит, и какие у него там эмоции, в какой одежде, какой цвет. Поэтому как бы для меня это, естественно, ну, очень трудозатратно, трудоемко. Сейчас у меня на это вообще времени нет. А для нее это как раз то самое поле, которое она может просто взять и поднять на очень хороший высокий уровень. С легкостью? С легкостью, я думаю, да. С очень даже большой легкостью, потому что она на самом деле растет не по дням, а по часам, именно в этом профессиональном плане. А вы как профессионал, каким видите будущее своего ребенка в этом направлении? Конечно, как мать, как родители любого ребенка хочет желать самого лучшего. И, естественно, этот талант мы планируем, и Карина хочет, и я, развивать и улучшать. И, может, даже все перельется в достаточно серьезную скульптурную деятельность, конечно же, очень хочется. Потому что этот талант нельзя зарывать. И если уже он вызывает такой интерес на таком уровне, то в дальнейшем, конечно. А университет, колледж, это все придет, я думаю, со временем. Пока что вот у нас вот такое вот направление. Мы будем стараться участвовать в различных конкурсах. Вот недавно были в галерее, Карина, естественно, всех поразила. Что самое интересное, после того, как закончилась, ну, во время даже выставки всей галереи,
у нас появилось очень много учеников именно ее возраста. Девочек и мальчиков, которые, придя туда, они просто были поражены этими работами, и они пришли к нам сюда в школу. Не просто увидеть Карину или дополнительно, а записаться и тоже научиться так же. Поэтому мне сейчас Карина, на самом деле, в этом плане еще и помощница. Если у нас есть ребята, которые лепят именно в скульптурном направлении, по этим вопросам специалист у нас Карина. Ульяна, ну мы знаем, что Кариной заинтересовались не только дети ее возраста, но и профессионалы, Да. которые уже, ее работа уже востребована в более высоких кругах, более профессиональных кругах. Расскажите нам об этом тоже. Ну, в принципе, вообще история такова, что мы, как ремесленная школа, сотрудничаем с различными другими учреждениями, типа музыкальной школы, например, да, или типа как еще с одной ассоциацией, например, ремесленников. И, естественно, Каринины работы, они настолько индивидуальные и говорящие, что они могут служить типа как призом или главным для первого места в конкурсе для различного рода деятельности. Допустим, для музыкантов у нас была, например, даже задумка о том, чтобы для музыкальной школы сделать лиру на каком-то пьедестале с красивым каким-то оформлением, чтобы это был кубок как бы для призеров в музыкальном творчестве. У нас даже были заказы, по-моему, спортивной школы, где хотели мяч, чтобы мы выполнили в стиле этом. Вот с ремесленниками Чадерлунги тоже, надеюсь, что у нас будет сотрудничество. Они нас зовут и на конкурс, и хотят, чтобы мы выполнили для конкурсантов кое-какие призовые работы из глины, керамические, в общем. Скучаешь ли ты о тех работах, которые покидают тебя? Ну, такого еще не было, но думаю, что очень буду скучать. Вот у меня были несколько работ, они даже обжиг не прошли, они поломались. Естественно, немножечко грустно. Но я знаю, что если я буду лепить их заново, они станут еще красивее, и там будет еще больше мелких деталей, и будет более реалистично. Я открою секрет нашим телезрителям, что мы сегодня совершенно нечаянно поломали крылья вот этому прекрасному коню, так как мы не обратили внимания, что одна ножка у коня была, вернее, опорой для ножки коня служил один шарик, и мы нечаянно его вот так вот дернули с места, и Карина немножечко разочаровалась. Но мама сказала, что после обжига мы реанимируем коня, поэтому все будет хорошо, да, Карина? Да. Как мы говорим, глина все стерпит. Да. Как часто у тебя происходят вот такие вот мелкие неприятности во время лепки? Я бы сказала, не так часто, потому что сломались всего 3 работы, и одна немножко пострадала, хотя там есть и побольше пострадавших. Ну, как бы не так особо печалюсь за это. Потому что мы знаем, что мы сделаем, и нам вообще необходимо проходить через этот опыт, чтобы не сильно печалиться и переживать, ибо глина все стерпит, а мастеру это еще больше опыта и на руку. Расскажи нам, пожалуйста, вот какой персонаж перед нами сегодня? Это как бы... Этот персонаж не является из какого-либо аниме, потому что он мой. Ты его придумала сама? Да, я его придумала сама. И есть детали, которые я очень сильно в ней поменяла. То есть изначально она должна была быть ангелом, у нее должны были быть крылья. Но поскольку работа немножко сохнет, а на крылья требуется очень много времени, я решила их не делать и решила оставить как бы ее в платьичке и решила добавить шляпку. С красивым бантом вместо крыльев. Да. Такая вот оригинальная, серьезная дама у нас на пьедестале. Почему на пьедестале? Мне нравится лепить их так. На руке у нее Птичка. птичка. Это какой-то символ, символизирует что-то или? Она просто на нее смотрит, как бы центр картины.
первую неделю мы буквально запаковываем его в стретч-пленку, чтобы она принудительно затвердела, потому что здесь очень много переходящих линий от толстых деталей к тонким, и если не закрыть, то тонкие детали высохнут и могут лопнуть, да, и упасть, то есть трещинки произойдут. Поэтому, как вы видите, вот эти вот работы уже в клеенке, буквально мы сегодня вытащили, они стояли в клеенке полностью почти 1,5 недели, для того, чтобы высыхали равномерно. И то вот за сегодняшний день уже видно, что светлеет глина, и они начинают как бы неравномерно сохнуть. И поэтому нам приходится именно процесс сушки продлевать дольше, чем положено, чтобы не было трещин и правильно высохло. Первое время, когда ремесленная школа только открылась, насколько мы помним и знаем, не было столько много инструментов. Сегодня вот это разнообразие инструментов очень большое. Всякие ножики, палочки, скребки. Как они помогают тебе в этом деле? Потому что если сравнить твои ранние работы и более поздние работы, то мы видим разницу между ними. Ну, допустим, маленькие такие вот палочки, они помогают мне проникнуть в те места, до которых мои пальцы не дотягивают, то есть они большие. Допустим, если мы покажем примерно вот этой скульптуре, это вот здесь шейный отдел, да, волосики какие-то поправить, пальчики, в пальчиках, ноготочки что-то начертить, наверное, да? Да. Вообще нам с инструментами очень повезло, очень многое, чего сами покупали, но у нас есть один друг с Кишинева, который нам принес буквально 3 ящика инструментов, кондитерских инструментов для оформления тортов. Они как раз очень подходят для гончарного дела. Допустим, экструдер, который там выдавливает пастилу, он очень подходит и глине, или резиновые коврики, или какие-нибудь силиконовые модули, которые как формочки. Поэтому нам в этом плане очень повезло, я ему благодарна, что он нам принес очень много инструментов, которые еще облегчают процесс лепки и помогают быстрее все делать из глины. Конечно, не все подходит, но большинство мы используем по назначению, и мы очень рады этому. И с помощью этих инструментов еще тончайшие детали делаются, да, например, как на вот этих двух. Да. Вот именно из экструдера такого мы выдавливаем травку. Надо обратить внимание, какие они тонкие. Вот здесь, смотрите, это... Потому что вручную лепить это долго и нереально так. А так экструдером получается кое-что нам ускорить, кое-что делается прям реально вручную. Но я так думаю, что вопрос того, абсолютно ли это ручная работа или не ручной работы, я думаю, что даже не стоит ставить, потому что реально ты тратишь свое собственное время, собственные усилия, собственные возможности, собственное видение, создавать что-то уникальное, потому что я считаю, что это действительно уникальное и неповторимое вообще. Скульптурная лепка – это увлекательный творческий процесс. Работа начинается с эскиза персонажа. Каждого героя Карина тщательно продумывает, затем переносит на бумагу и только после этого приступает к лепке. Вот этого персонажа я рисовала дважды. Я его нарисовала вот здесь и еще на вот этом рисунке. Это Изуна Учиха, он младший брат Мадара Учихи. Я его тоже лепила, он там тоже сидит. Они идут как бы из четверки, то есть вот эти вот 4. Они хотя как враги, как братья, но они из аниме Наруто, и у них такой вот очень интересный сценарий, мне он очень нравится, поэтому я их решила всех 4 слепить. Вот на этих стендах мы видим твои рисунки. Все ли рисунки уже воплощены в скульптуры? Нет, не все. Меньшая часть из них слеплена, но большинство я вряд ли буду лепить, потому что рисунок это рисунок, а вот как будто фигурка это другой. И когда лепишь его, как будто меняется мнение об этом персонаже. И мне вот нравится, когда они на рисунках идут отдельно, а другие персонажи уже идут как бы в фигурке. Можно ли сказать, что сложнее лепить, чем рисовать? Я бы не сказала, что рисовать легче, чем лепить, потому что когда рисуешь, они как бы плоские, и надо соблюдать вот это вот
тоже объем, чтобы они были как бы объемные, и каждая деталь была более реалистичной. А на фигурке легче, потому что ты их делаешь все одинаково, то есть каждая деталь идет отдельно. На сегодняшний день в копилке Карины имеются более 20 уникальных работ. В результате усердного и упорного труда Карине удалось достичь уникального сходства своих персонажей с героями аниме Наруто. Вот это младший, он из Научиха. Он... Много о нем сказать не могу, потому что он умер в 16, к сожалению. Он умер от его руки. Это Табирама Сенджу. Он младший брат Хаширамы, того мальчика, что там сидит. Это Мадара, он старший брат из Научихи. Вот это, насколько мы понимаем, это твои ранние работы. Такие вот, если сравнить с нынешними работами, такие вот более простенькие, более грубые черты. Расскажи нам, пожалуйста. Ну да, это, допустим, она по счету у меня идет вторая. Ага. Мне больно нравится то, что я сделала здесь чешуйку, то есть она выглядит как будто более детализированнее, чем некоторые. И вот здесь вот, как видите, есть вот эти вот точки, которые я тоже делаю на работах, как бы объем. Но у меня были немножко проблемы с гибкостью тела и с их формой, то есть, допустим, нет плеч. Очень большая голова, и особо глаза не делала, потому что плохо получалось. То есть, на первый взгляд, вот непрофессионал этого не заметит. Непрофессионал не заметит, что у данной скульптуры нету плеч. Вот профессионал уже замечает, что... Как будто не те формы. А если сравнить с нынешними работами? Ну, здесь как бы я тоже не сказала, что она тоже доработанная, потому что она идет первая работа после того, как прошел целый год, то есть после карантина. Я не лепила, и вот это первая работа после него. Здесь тоже есть немножко грубоватые детали, но здесь я использовала специальную формочку для лица, при помощи которой мне было легче сделать как бы телосложение этому персонажу. А здесь я уже делала просто как бы шарик, вылепливала нос, потом при помощи жгутиков вылепливала глаза. И получалось как бы не очень. Поэтому они этим отличаются. Вот этот персонаж, если сравним, расскажи о нем нам, пожалуйста. Он тоже идет из этой серии, как вот эта девочка. То есть они даже из одного аниме. Это как бы стиль чибиков. Он тоже идет как бы немножко грубоват. Я его слепила раньше, чем ее. И у него как бы нет особо таких вот отличительных черт. То есть я не сделала внимания, допустим, на ноги. Они идут как бы прямоугольники такие вот. На руки тоже, то есть они очень тоненькие. Большой вот этот вот таз, то есть нет пропорций. Просто как бы на глаз. То есть ты сегодня уже профессиональным взглядом оцениваешь свои работы и видишь недостатки ранних работ? Да, я вижу так, но все же я и нахожу и в своих свежих работах тоже некоторые ошибки и стараюсь их предотвратить при следующей скульптуре. Это Ганкура, он тоже из аниме Наруто. Он использует технику марионетки. Я его изобразила сидящим на асфальте, ну на земле, и сделала ему одну из его марионеток. У него есть две марионетки, но я слепила только одну, и как будто он ее чинит. Он тоже друг Наруто, как бы тоже очень хороший парень. Вон там мы видим прекрасного молодого человека, лежащего. Это сам Наруто. Он устал или что? Расскажи нам про эту работу. Он немножко, скорее не устал, а просто отдыхает. Это сам главный герой аниме, сам Наруто. Я его изобразила лежащим, как бы он любит очень отдыхать, и он изображает одну из его черт. То есть сразу видно, что это и есть он. Хочу еще рассказать про одну из моих самых лучших работ, потому что это единственная работа, где сидят сразу два героя. Они тоже из аниме Наруто. Его зовут Шикамару Нара, а это у нас Асума. Это как бы учитель и ученик, и они играют в одну из национальных игр Японии – сёги. То есть вот это их игра. Я, конечно, правил не знаю, но они играют в эту игру. Сегодня Карина увлечена скульптурной лепкой. Занимается она ею практически все свободное время. Нам же остается ей только пожелать, чтобы это увлечение переросло в нечто большее.